1 апреля по середину июня на территории Харьковской области проводятся профилактические мероприятия под условным названием «Нерест». Их цель – пресечение нарушений правил рыболовства, незаконного вылова и торговли рыбой. Браконьерство, то есть нелегальное добывание природных ресурсов на сегодняшний день является одним из наиболее распространенных экологических преступлений. В последние годы резко возросла не только численность браконьеров, но и их техническая вооруженность. Они применяют приборы ночного видения – Ехолоти, електроудочки, скорострільні карабіни, безстраходні катера. Під час рейдів співробітниками поліції, спільно з працівниками охорони виявляються факти незаконного вилову риби сітками, екранами та павуками. Зазначені предмети вилучаються до рішення суду. На правопорушників складаються адміністративні протоколи. Так, за період проведення цих заходів співробітниками поліції було виявлено сім фактів, чотири з яких було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вісім фактів незаконного лову риби війні були притягнуті до адміністративної відповідальності. Також під час цих заходів було вилучено 108 знарядь незаконних для вилову риби. В періодні риби запрещено використовувати сети, електроудочки, ловушки. применять более 10 крючков, травить рыбу, рыбачить с лодки, ловить редких рыб без лицензии, ловить рыбу около шлюзов, плотин гидроэлектростанций, гидротехнических сооружений. Разрешена любительская ловля на один крючок или спиннинг с берега в специально отведенных местах. В основном сейчас браконьеры характеризуют сами себя как малоимущие люди, которые ничего кушают. На самом деле это не всегда так, есть люди, которые действительно пытаются нажиться в период нереста на рыбе, потому что она э, скапливается в массы и ее легко поймать. Сотрудники рыбинспекции имеют законное право изъять из воды сети, пауки, экраны даже без присутствия хозяина. Живая рыба отпускается в воду, а на сети составляется акт бесхозяйного имущества, после чего они отправляются на хранение в склад. Если нарушителя не находят, через некоторое время сети сдают в утиль. Нерадивому рыболову за нарушение закона в зависимости от нанесенного ущерба могут грозить штрафы либо уголовная ответственность. Статьей 249 Криминального кодекса Украины. Незаконное занятие рыбным, звериным и добывающим промыслом предбачена ответственность от від 100 до 200 неоподаткованных минимум доходов граждан або позбавленням воли до трех лет. В украинских водоемах рыбы становятся все меньше и меньше. Из-за браконьеров на грани исчезновения находятся осетровые, судак, карп сазан, щука, лечь. Сократились запасы сома, исчезли линь, золотой карась, налим и другие виды рыб.